Всех приветствую, милые девушки, и сегодня необычное видео на моем канале. Таких видео на моем канале не было, и я надеюсь и обещаю, что я не стану благотворительным фондом, так как у меня немножечко другой контент, но бывают случаи в жизни, когда мы в той или иной ситуации не можем пройти мимо. Так произошло, когда я включила свой видеоролик и наткнулась на рекламу болезни одной девочки. Сейчас я долго не буду мусолить эту тему, ставлю маленькую видеозаставку, вы можете пройти мимо, пролистать это видео, можете писать негативными комментариями, а также вы можете помочь этой девочке. Я думаю, что эти 100 рублей, которые там 200, 300 и так далее, вы пожертвуете на имя этого ребенка, на вашем кошельке никак сильно не отразятся. Лишний раз вы не попьете чай или кофе в кафе, или не съедите пироженку. И чтобы это не было просто каким-то благотворительным фондом, я хочу вам сделать скидочку и пообещать, что каждый, кто из вас поможет в любой из моих вебинаров, марафонов и онлайн, и обучений, и офлайн обучений, я вам сделаю скидку на ровно ту сумму, которую вы пожертвуете данному ребенку. Чтобы это не было просто каким-то там, обычным пожертвованием. Хочу, чтобы вы помогли этой девочке, и хочу при этом сделать вам скидочку на свои вебинары, марафоны. Я не то чтобы считаю своим долгом помогать таким детям. Я стараюсь не смотреть такие видео, потому что я очень чувствительный и эмоциональный человек, который, опять же, повторюсь, не может пройти мимо. Но бывают такие случаи, когда я все-таки помогаю. Я все-таки считаю, что очень много в нашей жизни добрых людей, и мы с вами можем творить чудеса. Посмотрите дальше, не пролистывайте, пожалуйста. Смотрите, я оставлю вам ссылочку на страницу сбора этой девочки. И тут можно, нажать «Помочь» в один клик. Моя сумма — это $5, девочки. Нажимаем «Оплатить», и вы переходите на страницу, где вы можете оплатить, собственно, этот сбор и помочь девочке. Также вы можете, если, допустим, вас тяготит, можете снять эту галочку, сюда ровно $5 зачислится на счет девочки. Вводим здесь ваши данные. И все. Переходим дальше. Выбираем способ оплаты. Кредитная карта, либо любой другой способ. Выбирайте сами. Я хочу сказать, что кто, если не мы. Без слов. Я хочу жить, как все дети. Меня зовут Вера, мне 9 лет. Я приехала из Украины. У меня рак крови. Рак находится у меня по всему телу. 3 месяца назад мы начали лечение в Украине. Оно мне не помогало, и мы прилетели в Израиль. Да, у меня были признаки. У меня выросли тут огромные лимфоузлы. В отделении, в котором я лежала, умерли дети. Если бы я осталась на Украине, я бы тоже умерла. Смотрите, какой я была раньше. Я хочу снова быть такой, улыбчатой и счастливой. Я хочу вернуть свои волосы, ходить в школу, играть. Я хочу как раньше. Помогите мне, пожалуйста, получить лечение в Израиле. В Израиле у меня есть шансы, но нужны деньги, потому что лечение дорогое. Меня зовут Наташа, я мама Веры. Вере поставили диагноз лейкемия. Это смертельное заболевание. В Израиле нас ждет длительное тяжелое лечение. Основной этап химиотерапии, которую она получает практически, он занимает 8 месяцев. После этого нам надо будет сидеть на поддерживающей химиотерапии. В общем, это занимает 2 года. Лечение в Израиле стоит очень дорого. Если Вера не получит лечение в ближайшее время, то мы можем ее потерять. Я вас как мама прошу, самая минимальная ваша помощь
помощь может спасти Вере жизнь. Когда я слышу ее плач ежедневно, мое сердце разрывается. Я вас очень прошу, помогите, пожалуйста. Когда вы посмотрите в глаза моей доченьки, вы увидите непреодолимое желание жить. Пожалуйста, исполните ее желание. Она очень жизнерадостный ребенок. Вы сейчас смотрите этот ролик, и ваши дети живы. Я хочу, чтобы я тоже была жива, пожалуйста.